Итак, всем привет, с вами Боткрафт, и сегодня мы будем снимать, как сделать механизмы и обзор механизмов. И поехали! Итак, первый механизм, это будет так скажем, автокостер или как там. Вот так он вот выглядит вообще механизм. А вот так вот он действует, смотрите. Ставим в этот раздатчик один бакет воды. И тут вот так вот. Нажимаем сюда. И тут выходят огненные шары. А тут нажимаем и они выключаются, и тут нажимаем, и воду собирает. По-моему, можно и этот автобассейн делать. Так и можно еще и делать автобассейн. И вот, смотрите, теперь я покажу, как вам его делать. Смотрите. Для этого нам понадобится один этот раздатчик. Второе, нам понадобятся кнопки, вот они. Еще нам понадобится этот, конечно же, редстоун и как там, по-моему, повторитель, я забыл. Да, повторитель. Итак, что мы делаем? Сюда и сюда бакет воды. Итак, как там дальше делается? Я забыла сейчас немножко уже. Тут вот так делаем. Раз, два, три, четыре, пять, допустим. И тут мы делаем этот, где адский камень. Вот, да, адский камень. Адский камень. Точнее, перед адским камнем делаем вот так. Так. 5, 6, 7, 8, 9. Это вот так сделаем. Заполняем, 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 заполняем. Теперь адским камнем так делаем. Так. Итак. Так, тут делаем вот так. И тут теперь кнопки, да? Тут ставим кнопку. И тут кнопку. И так. Почти механизм готов. Так. Теперь берем вами какой любимый блок. Допустим, я беру обсидиан. И делаем так вот. Так. Вот так. Ну, вот так, допустим, сделаем там. Так. И тут беремте. Так, как железный пруд. Ставим сюда вот так.
так делаем. Ну, допустим, вот так. Нажимаем. И тут огонь. Тут делаем вот так. Откуда там эта летучая мышь? И нажимаем сюда и нажимаем сюда. Тут вода. И чтобы собрать обратно воду, нажимаем сюда. И вот такой вот механизм. Если вам понравился, обязательно подписывайтесь на канал и ставьте лайки. И всем пока!